рождественский костер. Это только начало. Но пока он разгорается, я хочу поделиться с вами тем, с чего начать Новый год. Ну, во-первых, я выбрала для себя систему оздоровления, потому что в этом году ко мне придет мой 61-й год. И я хочу начать движение к своей молодости, к своей энергии. И я хочу пригласить с собой всех тех, кого интересует это направление. Нам с вами будет по пути. Следующее. Я выбрала для себя 3 информационных направления, которые я буду развивать в этом году. Первое – это коммуникационная компетентность. Что нужно знать, чтобы наши действия увенчались успехом? Ведь восточная мудрость гласит: не важно, что ты делаешь, важно, как ты это делаешь. И если мы будем знать составляющие успешных действий, если вы будете догадываться, что эти успешные действия зависят не только от внешних обстоятельств, но и будете знать, как выстраивать внутреннее пространство, чтобы оно просто притягивало вот тот результат, который вы наметили, это будет великолепно. Удивительное живое существо – огонь. С ним нужно уметь обращаться, нужно уметь с ним дружить. И сейчас я хочу сказать вам о втором направлении, которое я выбрала. Второе направление – это как объединить. В том возрасте, когда уже говорят для тех, кому за. Я не знаю, какой это может быть возраст. Может быть 40, может быть 45, может быть 50, ну и старше. Но в этом возрасте можно объединить весь потенциал, который собран, всю мудрость, которая накоплена, и переплавить ее в нечто удивительное, которое дает дорогу в следующее пространство. В пространство свободы, в пространство независимости, в пространство, где вы можете все. Вы можете помочь вашим близким, вы можете подарить себе свершение тех планов, которые вы когда-то намечали. И посмотрите, как это может разгораться и наполняться силой. Тем, кому со мной по пути, объединяемся и начинаем движение. Ну и третье направление – это как быть на вершине вашего успеха. И мой костер меня поддерживает. Как быть в акме? Как находиться на пике ваших возможностей и ваших желаний? Как найти ту вершину, которая притягивает, и взобраться на нее? И побыть там какое-то время. А потом, когда это надоест, выбрать следующую вершину, еще более захватывающую, еще более яркую, и продолжить движение к ней. Как это сделать максимально успешно? Если вам по пути в этом направлении, присоединяйтесь. Мы будем двигаться к захватывающему пространству. Мы будем намечать новые цели, и мы будем учиться их достигать. Как вам это нравится? А теперь вопрос к вам. Вы поставили цели в этом году? Еще есть время. Вперед! И я хочу сказать по секрету, что для постановки цели нет ограничений. Вы можете это сделать в любое время. Вы можете прямо сейчас сделать первый шаг, и ваше захватывающее движение начнется. Итак, присоединяйтесь
этой минуты периодически будут выкладываться видео, которые будут продолжительностью не более 5 минут. И называться эти встречи будут «У камина». Потому что именно вот такой огонь, он может быть метафорой и к огню нашей души. Он может быть метафорой огню к нашему намерению. Он может быть метафорой к цели нашей жизни. Итак, успехов вам, смелости в постановке ваших целей и самому успешному и захватывающему движению. До встречи на следующих видео.